Здравствуйте, в эфире по-прежнему НТВ. Вы смотрите программу «Де-факто». Первый раз мы встречаемся уже в новом, наступившем 2014 году. Но гость у меня прежний. Мы сохраняем все традиции. Сергей Александрович Потапов, заместитель губернатора Нижегородской области, человек, который великолепно знает историю. Именно это и стало поводом к нашим частым беседам. Но ну, прежде всего, не виделись мы фактически с конца декабря. Надеюсь, что все ваши праздники прошли хорошо. Может быть, поделитесь какой-то особенной радостью. Здравствуйте, здравствуйте, дорогие нижегородцы. Действительно, большие праздники прошли. Так же, как у всех, наверное, гуляли на улице, посещали мероприятия, тем более внуки звали за собой, пытались поиграть в снежки, но со снегом не задалось. Один раз за все девять дней снег шел. Ну, с радостью пошли на работу. Ну, я так понимаю, что как раз при вашей-то работе любые праздники, так или иначе, сопряженные с мероприятиями в городе, в области, они вот уже, собственно, для руководства области этот праздник снимают. Это нормальные рабочие будни, куча контроля. Вот те два напряженнейших дня, которые хорошо, ровно на подъеме прошли в Нижнем Новгороде на, минувшей, на уходящей неделе, это 7 и 8 января дни, когда а, нижний встречал олимпийский огонь. А, у нас есть сюжет, мы немножко позже его покажем, просто чтобы не рассказывать подробно всю хронологию, а, кто-то что-то упустил, многие следили тщательно. Но я вас хотела спросить прежде всего, вот а, о каком-то вашем внутреннем ощущении. Это ведь с одной стороны событие это абсолютно вот, историческое, если задуматься. В Олимпиаду 80 кому-нибудь нам могло прийти в голову, что вот так вот взять факел в руки и подержать. А сейчас это произошло. Вот есть ли осознание причастности к уникальному моменту? Ну, действительно, праздники были большие. Я хотел бы сказать, что они прошли на Нижегородской земле очень даже здорово. Я имею в виду Новогодние, Рождественские праздники. Хорошие отзывы, слава богу, все прошло спокойно, без особых происшествий. Отрадно, что большая часть нижегородцев участвовала в спортивных мероприятиях, в культурных мероприятиях. Меньше на улицах было людей, злоупотребивших алкоголем. Это отмечается и по сводкам, и везде. А я что хочу сказать, если мы говорим про древность, если мы говорим про историю, что, конечно, этот праздник оставляет отпечаток, и я один из тех счастливых людей, которые в 80-м году так мне посчастливилось подержаться за олимпийский факел, потому что я был в числе тех людей молодых еще тогда, которые, ну, сейчас, может быть, назвать в какой-то степени волонтерами, которые и сопровождали огонь, и мы организовывали программу около спортивную, то есть обеспечивали нормальный отдых спортсменам и зрителям вне спортивных соревнований. И вообще вот человек, он так устроен, что с момента своего появления его четыре стихии, эти манят, которые существуют, это огонь, вода, воздух, земля и он все время пытается разгадать его. И в самом деле, вот с самого раннего детства, смотрите, огонь очага, это для нас священно, это говорит о доме, это говорит о каком-то уюте. Потом мы узнаем, что есть такой вечный огонь. Оказывается, он находится там, где захоронены люди, совершившие подвиг во имя своего Отечества. Потом мы узнаем про благодатный огонь или святой свет, который сходит на землю накануне православной Пасхи, и вот олимпийский, собственно, огонь. Я много тоже интересовался, откуда взялся этот обычай, и действительно всё, весь отсчёт, все, весь отчет все начинается с Греции, с древней вот история Олимпиад история огня. Но на самом деле живой огонь был у наших предков славян. И праздник этот проходил каждый год. И самое главное было добыть огонь или от солнца, или трением, высечь огонь, или, как они говорили, вытворить, вытащить огонь. И как правило есть, получить это получить его в удар, да, не прилагать Да, причем вот вы знаете по поверьям тогда было это очень, конечно это древние обычаи, что в доме надо было покушать, во всех домах в данном населенном пункте надо было погасить огонь и высекать сидеть. Если если огонь не получится, это значит кто-то по небрежности оставил у себя в печке угли горящие и побоялся. И поэтому благодать с неба не сошла в этом плане. И вот тогда уже славяне расставляли, как правило, проходило на Купальский праздник. От большого костра зажигали маленькие. И вот на этом поле, огражденными факелами, проходили всякие соревнования. Кто выше прыгнет, кто дальше прыгнет, кто собьет лапать, который в костре стоит, через который, собственно, и прыгали во время этого праздника. То есть вот были спортивные соревнования, и вот начиная где-то с греческих Олимпиад, это еще древних Олимпиад, начинается вот эта традиция, что хвала Прометею, который у Зевса огонь украл небесный отдал его людям. Но так как Олимпиады проводили в честь Зевса, то во время этих соревнований зажигали Олимпийский огонь. И великий человек, барон Пьер де Кубертен, когда возрождал, выступил с идеей возрождения Олимпиад уже в нашу, в современную эпоху, он тоже о многих традициях говорил, но фактически только в 1928 году в Амстердаме в первый раз на Олимпийских играх в чаше появился Олимпийский огонь. Первая эстафета прошла перед Берлинской Олимпиадой в 1936 году. Ну, потому что вы помните, в тот момент в нацистской Германии они полностью вот эти все обряды огнепоклонников соблюдали. И Затем уже в зим... на зимних олимпиадах в 1936 году появляется вот Но эта вот традиция. Смотрите, такой ведь невероятный размах. Понятно, что спорт, безусловно, является. Ну, а, ну, одной из обязательных сторон нашей жизни. И так или иначе, даже если говорить о государственной политике, о государственной идеологии, такие вещи, как здоровый вопрос жизни, а, моменты, связанные с образованием, с этикой, если угодно, с патриотизмом, со спортом, они примерно равны. Но вот посмотрите масштаб, да, с которым в этот раз по России путешествует Олимпийский огонь. Многих это удивляет, у многих вызывает вопрос, что это, как минимум, очень дорого, а нам есть сейчас куда потратить денежку. Вот как вы ответите таким людям? И вообще если а, цена праздника, вот где грань а, между настоящей ценой праздника и уже лишним? праздником. Вы расходами? знаете, я 7 и 8 числа был на улицах города, смотрел, с каким восторгом люди ждали этого огня, издали, видели, как бегут наши факелоносцы. И вот этот восторг, его, наверное, ни с чем не сравнишь, эти эмоции. И потом у человека в жизни может быть такое произойти один раз, когда он увидел этот факел. Ну вот мы говорили, у меня так получилось, что 22 летние Олимпийские игры я как-то рядом был, и 22 зимние Олимпийские игры я вновь оказался рядом. Но я был в некоторых точках. Вот восторг людей не описать. И я не верю тем, кто говорит, что кого-то там признали по разнарядкам. Скорее всего, дети вытащили. Может быть, кто-то и не хотел из взрослых идти. Но дети вытащили. Я думаю, взрослые об этом не жалеют. Я был на стадионе «Труд» в Сормовском районе 7 числа. Но больше 15 тысяч человек на стадионе это вот чисто наша российская залитый лед конькобежцы фигуристы хоккеисты все вместе но настоящий праздник везде на всех площадках проходили концерты я хочу сказать что конечно праздник он стоит определенных денег но ведь и мы когда праздник дома одеваем лучшую одежду ставим на стол то, чем мы гордимся, то, что мы умеем приготовить. И здесь, я думаю, нижегородцы показали, вот мне, по крайней мере, все организаторы, которые подходили, они говорили, такого не было ни в одном городе страны. Что касается расходов, не надо говорить о том, что это расходы нижегородской области. Самые основные расходы несут спонсоры. Это и, э, и строковая компания, это и Coca-Cola, это и российские железные дороги. Конечно, какие-то мероприятия предусмотрели мы, и ничуть об этом не надо жалеть, потому что, я еще раз повторю, это эти эмоции, которые прошли, а потом 420 наших факелоносцев несли факел, 590 волонтеров бежали рядом. Это люди, которые разными путями добрались до этого факела. Одни благодаря тому, что выиграли в свое время олимпийские медали или стали чемпионами мира, Европы. Это спортсмены, это самая большая часть участников нашей эстафеты Нижегородской. Другие мы же из той квоты, которую нам дали Инга Страх и Кока-Кола, и РЖД, в каждый район обратились с просьбой направить и я могу сказать, что бежали и работники наших предприятий, э, врачи, э, преподаватели. Э, ну это вот как раз о том, о чем я говорила, бежал, что Сопричастность не спортсменов, а спортсменам, ну как бы вот такое объединение, да, если вы вот... понимаете, вот как только появились первые игры или что-то определить сильнейшего. Ведь сильнейшего для чего? Он просто что. Он один знал о том, что он сильнейший. Нет. Показать. Спорт существует для болельщиков. А в наше дурное время, когда определить сильнейшего, зачастую помогает ее кошелек. Вот спрошу: можно было купить звание факелоносца? Нет. Это было исключено. Во-первых, 52 района получили свои квоты. Министерство спорта получило свою квоту как определяли своих участников в фирмах, Кока-Коле, в РЖД, да? я не знаю, не могу на это ответить, но я думаю, что там тоже по заслугам внутри своего так называемого менеджмента они определяли. А часть людей получила это, я вот сам беседовал с факелоносами, которые отправили свою заявку на сайт Олимпийского комитета, на сайт вот этого комитета, эстафеты Олимпийского огня, и потом с радостью узнали о том, что они включены в список. Ну, вот. я знаю, что, кстати говоря, были и такие, а, пожалуй, можно смело назвать их героями, не так давно мы с вами говорили о героизме в День Героя России, были и те, кто не подавал заявки, но их делегировали. Это, это человек, который спас ну, детские жизни. Да, и как раз к ним обращались с просьбой. Тут ведь еще кажется, что не очень тяжелый факел, один килограмм восемьсот грамм, по-моему, он весом, но представьте себе, что вам на вытянутой руке его нести 200 метров и, через две, и еще думать о том, погаснет, не погаснет. И поэтому, конечно, напряжение большое. И даже люди, которые занимались силовыми видами спорта, после финиша говорили, что, слушай, но мы сумели, нам дали на два дня факел, мы установили рекорд 84 километра. Наша трасса нигде. Мы даже превзошли Москву по протяженности Нижегородской эстафеты. Ну вы знаете вот, а как всегда у нас вот только пошел разговор, а время подходит а, не Ну, Надо к финалу. больше времени выделять на нашу Это передачу. Это к, к руководству. Я делегирую вам этот вопрос. А, я тоже имела возможность пообщаться во вторник вечером а, с парой человек, то действительно несли факел между собой незнакомых, удивительная вещь. А взрослые люди, ну, такие уже скептичные, уже как бы представляющие жизнь, понимаете, такой совершенно детский восторг, И они говорили, ты не представляешь. А вот я вдруг, я понял, что это вот одна единственная возможность у меня была, и как она мимо меня не прошла в жизни непонятно, но вот это событие, которое с каждым годом очищаясь от всей как бы шелухи вот времени, оно будет, понимаете, оно будет вот становиться все как как зернышко. Вы сказали сейчас самое главное, мы с этого начали. Обряд соприкосновения с огнем всегда на Руси Обряд был очищения. обрядом очищения, и поэтому те более полумиллиона, кто-то называет 520 тысяч, кто-то называет 580 тысяч, более полумиллиона. Нижегородцев приняли участие, это вот стояли по дорогам, я сам ехал, я видел, люди стояли, не, пусть не кто-то не говорит, «Баба Яга, я понимаю, что всегда против, но пусть не говорят, что кого-то там сгоняли, это действительно радость, это очищение, и это вы правильно говорите, потом будет вспоминаться всю жизнь. И тогда совсем уже завершая программу, спрошу о том, о чем по уму то надо будет разговаривать, видимо, целую следующую. Что касается непосредственно Событие, к которому все вот это так а, подходит, самой Олимпиады, Нижний Новгород, Нижегородская область, а насколько сильно она будет представлена в составе российской сборной, насколько сильно мы вложились в подготовку, я сейчас даже не о денежном моменте, в подготовку своих спортсменов, дали им все, что вот у тебя все есть, только иди и выигрывай. И главное, если у нас... Что-то серьезное, чем мы, есть не стыдясь нас, никого, встретим есть у нас и нас поздравим серьезные победителей. Спортсмены и есть серьезная подготовка. И Я вообще российскому руководству спорта неоднократно мы уже с вами высказывали это. Чем больше будет нижегородских спортсменов, тем больше у России будет золотых медалей. Это показывает все пред... чемпионаты мира. При небольшом представительстве нижегородцы завоевывают большее количество медалей. Вот, недавно была Универсиада, направили. 17 спортсменов завоевали 22 медали, в том числе 14 золотых. Вот, пожалуйста, вклад Нижегородцев. Ну, так будет и тут. Буквально полминуты накануне еще один замечательный праздник. Старый Новый год, который много-много десятилетий отмечали на Руси. Ваше поздравление и заканчиваем. Ну, я, как э, и в прошлый раз могу сказать, хорошего настроения, самое главное здоровье. Это год особый для Нижегородчины, год трехсотлетия образования Нижегородской губернии, причем в те же дни, в которые откроется Сочинская Олимпиада. Поэтому всего особого того, что вы сами себе пожелаете. Спасибо большое, что пробыли с нами все это время. Я обещала показать сюжет, но мы не стали его показывать. Так что есть сайт НТВ. В наших новостях был великолепный итоговый сюжет а Александра Алексеева по поводу олимпийского факела. Так что заходите в интернет, отсматривайте. Всего доброго. Увидимся через две недели. च <tries> <tries>